хайшки, дорогие друзья, с вами снова Саша. И сегодня хотел бы вам рассказать об одной очень вкусной штучке, которая называется вот такой вот кексик. Вот вот. Производитель Саянецкие берега. Да, хочу передать отдельный привет Виталику, Денису. Э, вот. Ладно, окей, не будем отвлекаться. Но вот такой у нас пирожный. Здесь вот крем, сверху шоколадик. Это как в... Как они называются? В кров... Не в круассанах? Ой, я что-то измазал здесь. Э, не в круассанах, а... крем знаете, такие вот, э, которые такие вот завитушечки, такие маленькие. Ну, ладно. Вот такая вот у нас по... сама по себе. Вот. Окей, давайте же вот так сделаем. Посмотрим, что... Ой, наше наше... Ой наше... О, сейчас... Остановило. Короче, вот так. Вот, сама булочка с шоколадной подливкой. Ну, подливкой. И вот эта штучка. Давайте... Её... Вот так. Ну, в принципе. Ладно. Сегодня был такой маленький обзорчик. Может быть... Я сегодня поиграем в GTA. А? Кто знает. Ладно. Всем спасибо. А. Ну, не лосплывщик. В будущем. А! Еще важная новость. В субботу, может быть, я буду снимать, как мы играем с подругой. Э... Я точно еще не узнал ее скайп, она мне что-то пыталась в ВК написать, но ну, ничего только это не дало. Ну ладно, если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь. А с вами был я, Саша. Всем удачи, всем пока. И сегодня, может, будет GTA. Не забывайте поставить лайк. Ну просто жирный, огроменный лайк. Как пятая точка Ульяны. Ну кто-то ее не знает. В общем, всем пока.